Добрый день! Сегодня в Ленинградской области мастера компании «Партия тепла» приступают к заключительному этапу монтажа камина. Специалистами уже смонтирован каркас по эскизу заказчика. Также выполнен термоизоляционный короб. В качестве топки у нас используется стальная модель компании Остов. Это угловая каминная топка с вертикальным поднятием дверцы. В данном случае она у нас футирована шамотом в виде кирпичиков. Забор воздуха для камина будет осуществляться с правой стороны, для того, чтобы фасадную часть топки не нагружать декоративными элементами. Выход теплого воздуха будет осуществляться под потолком, и выполнен он будет в виде угловой решеточки. Справа от камина, по задумке заказчика, у нас будет располагаться небольшая ниша. У нас сейчас установлен временный профиль, это будет убираться, его здесь не будет. Устанавливался он для того, чтобы не нарушить геометрию короба во время монтажа. У нас будет здесь располагаться ниша, далее весь короб до потолка будет зашиваться огнестойким гипсокартоном. И для того, чтобы не создавался эффект барабана, назовем его так, когда если там прикоснуться или постучать по коробу, специалисты частично уже заложили его ватой между профилями. Также будет заполняться внутреннее пространство. Мастера продолжат монтаж, но вы всегда сможете оценить работу и просмотреть ход работы на нашем YouTube-канале. Спасибо. Добрый день. Сегодня мы находимся в коттеджном поселке Янино, где специалисты компании завершают монтаж камина. Вчера была неблагоприятная погода для работы на кровле, поэтому мастерами было принято решение завершить все работы внутри помещения. Была полностью сформирована внешняя конфигурация камина и обшита огнестойким гипсокартоном. Пройдемте наверх, расскажу немного, как будет продолжаться работа. Уже выполнен проход перекрытия первого этажа. Дымоудаляющая магистраль у нас не окрашена, также не будет зашиваться в какой-либо короб, просто останется такой блестяшкой. Дымоходом мы попадаем в стропильную балку, ее специалисты будут раскреплять к соседям, для того, чтобы не нарушить прочность всей конструкции. Будем продолжать монтаж.